Липовый чекист. Чтобы заработать деньги, мошенник представлялся сотрудником ФСБ и проводил неплохие аферы. Только с одной сделки он получал до полумиллиона рублей, но им заинтересовались настоящие контрразведчики. У нас есть видео их спецоперации. Это слежка и захват афериста. Мошенник и среагировать не успел. Приготовиться. Захват. Даже после задержания он продолжает козырять званием и высокими должностями. Но как-то скромно. В камеру говори, в кармане лежит удостоверение, отдельное купленное в Москве. Он представлялся старшим лейтенантом ФСБ и предлагал свои услуги. К примеру, одним дамам обещал достать детекторы лжи и провести обучение специалистов. Всего за 350 тысяч рублей. Но когда получил эти деньги, тут же скрылся. Пришли в наше управление с жалобой на некоего сотрудника который их обманул. Позже настоящие чекисты вычислили афериста. При обыске на квартире у него нашли удостоверение сотрудников МВД, Министерства иностранных дел и оттиски печати Госдумы. 23-летний нигде не работающий житель Челябинска по интернету приобрел образцы бланков удостоверения ФСБ и изготовил их на своей оргтехнике. Также нашли форму сотрудника ФСБ, пистолет и патроны. Сейчас это оружие проверяют на причастность к другим преступлениям.